Ну что, друзья, всем привет. Транслируем уже с рыбалкой. Сегодня мало времени. Выскочил, так сказать, с обеда до вечера. Попробовать погонять щучку. Поднимемся, что все получится. Сегодня разведка новых мест. Не будет еще ни разу пока. Пробую, штудирую. Проплывся, подивився примерно де где что находится выбрал участок для себя буду пробовать течение фактически не такая медленно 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 ну вот, начну с крупных облеров 160 -ти. буду пробовать дивиться. собрать активную щучку попытать в общем сегодня в поисках Возможно, даже ничего не поймаю. Не знаю, подивлюсь. Так что сегодня больше такая поисковая рыбалка будет. Разведка, поиск. Так что, что будем, побачим дальше. Будет или не будет. Все. До следующего включения. Так, друзья, есть. Есть первый шнусом. Ну да, шнурсом, конечно. Какой-то бледный такой. Хм. Интересно. Вот такой он первый. Первый мелкий шнурсон. он. бледный, капец. Подождите на него. бледный. Вот такой да, не фонтан, конечно. Ух ты, ё-моё. Конечно, жестоко ему попало. Прям дуже. Прям дуже-дуже жестоко. Ну, блин, ладно, надеемся. Отпустим, конечно. Но... Не знаю. Буду я не жить, чем не буду. Ладно. Буду я-то сейчас попутать, бан пипец. Пердолы по полной помидоры называются. Ну что, отпустим. Вроде должен бы жить, по идее. Не знаю, сейчас поднимемся. Давай. Давай, давай. Оживай. Давай. Давай, маленький живой. Опа, все ожил. Красавчик все. Я думаю, с ним будет все хорошо. <свят> Надеюсь, по крайней мере. Продолжаем. Продолжаем движуху. Это, кстати, его сейчас только-только стал. Только, только, встал, только от, буквально пять минут прошло, только от начала рыбалка. Ну, то есть уже уже что-то уже что интересное вырисовывается, по крайней мере. Будем развивать успех, как сказать. Раз на так и воблерок крупный бахнул, а значит должна быть активно, наверное. <laughs> Ладно. Будем подавиться, короче. Там, друзья. Пока. Пока так себе, я скажу так. Один шнурок, ноль поклевок. Больше. <laughs> То есть тактика яка. Пока. Пока. иду тупо в тупу можно так сказать меняю приманки время от времени и иду по течению облавливаю прибрежную зону травку коряшки коряшки такие вообще смачни смачнее а что-то никто пока жадной мордой и бешеными глазами не хочет туда выскакивать не знаю, дело в приманках, подаче или или просто дело в том, что сейчас обед по времени. Не знаю. Буду буду листать, пробовать. Поднимемся, что с этого получится, Рая. В принципе, в принципе, запасный вариант у меня есть куда переместиться. Можно, в принципе, еще сейчас пройду. Тут есть участочек, вот такой закоряженный сильно метров. Там, наверное, полкилометра, наверное. Пройдусь по нему. Если выхода не будет вообще никаких, никаких шевелений, движений, то зерусь из этого места и помчу вниз по течению. Там у меня есть я даюсь по карте такий заливчик смачный. Можно будет взлетать туда по-быстрому, глянуть что там разведать. Там я тоже ни разу не был, без понятия, что там происходит, какая там глубина. Если там вообще что-либо интересно, не знаю. Все надо проверять. Так что надеюсь, что там мы кого-то выцепим достойно пока на обера на мелкие они переходят хочется цепануть кого-то поприятней. на что-то повеселее ну, то есть, как говорят просто народе великому куску великий рот радуется типа вот такому ну не знаю будем подивиться сейчас тут я це про шерстью красивые коряжнички а дальше будем дивиться что куда у нас полететь так что ладно до следующих включений в общем так друзья в эфире рубрика дябным кофеечка потому что нижней шансы клюе прошерстыв я Коряшки уси такие места, блин, зачетнейшие по виду. Коряга просто бешеный под берегом. А рыбы нема. Ни одного выхода, ни одного подхода, вообще ничего не бачу. Значит, что планирую делать дальше? А дальше план Б. Сейчас пью кофе, бутербродик и тулю, тулю в залив. Далеченько, правда, не дуже хотелось, ну выбора немає. мое. участок, який из первого взгляда был такой перспективный, по факту бубнячий получился. Не знаю, может пока, может быть колись попозже, если сюда еще явлюсь, разведка, если будет настроение время. Ну а так, а так все. До следующего включения.